Мальчишка Бурга. Скажу ему, неси меня за моря океаны. Кощею бессмертному покажу я ему. Кому? Кощею бессмертному. И Кощея твоего нет, там Сивки Бурги нет. Они все только в сказках. Есть, вот убью Кощея. Женюсь на царской дочери. Я на свадьбу приглашу. Угощу тебя орехами, пирогами сладкими. Какой ты смешной. Ну, мне уже домой пора. Мама с папой выходит. Пока. Соня, подожди. Дай я тебе одну сказку расскажу, которую мне бабушка рассказывала. Жил-поживал месяц высокович. Да высмотрел, выглядел на тебе красу ненаглядную. Солнышко ясное. Да вот случилась оказия. Потерял, уронил он волшебное колечко. И услыхал про это Кощея. Схватил он царевну и заточил в своих чертогах. И теперь месяц Высокович все ищет, ищет это колечко. Да никак найти не может. Как утро ляжет и отдыхает. А как ночь выйдет и глядит, глядит. Вот, и сейчас глядит. Смотри, как красиво. Да, и правда очень красиво. Эх, как же я раньше это не замечала. Эх, как хорошо у нас Ширяева. Ни на что эту красоту не променяю. Задумался и смотрит бездну синюю небес. Лечат волны, родят волны у откосов берегов. Рассыпаются на солнце миллионы жемчугов. Куда бить? Косой ненаглядный все-таки. Случилась оказия. Вертела солнце колечко на пальце. Ты потеряла. Но ты посмотри, как хорошо получилось. Да. Красиво месяц светится. Да. А эти горы, они сердце радуют. Эх. Какая красота. Носитесь с джакондами, да с лорандами, да с мадоннами. Хороводитесь у чужих морей, в чужой славушке зябко греетесь. Али нет у нас свет за бабушки, той путятишны или муромца. Богородицы, волки, матушки, златоцветовые свои славушки. Точно сказки, скалы, горы, на вершинах темный лес. Призадумался и смотрит бездну синюю.